Сеня, покажи, кто там у тебя такой. Что ты такое? Морская свинка. Что ты такое? Нет, эти больше. Речки. Вот ты и я. Это в прошлом году. Угу. Так, Вот, надо посмотреть. вот ты. Сейчас. Ой, это мы. А это вот наша школа. Вот я смотрю, мы давно мы не приезжали. Вот я маленькая здесь. Я еще. Я помню этот случай. Такую давала, наверное, есть у вас. Одна вот такая есть. А вот в шляпе это кто? Это тоже я помню. Это у вас. Angels sent from above. I feel you coursing through my blood. Life is a drink, your love's about to make the stars come out. Take a brush and make a stroke. Dream in color. Words unspoken, let them show. Don't hide and cover. Every light, every tear, every shadow is a golden breeze on a magic road. I go along of my own. Всем привет, меня зовут Маргарита Агафонова. Это документальный спецпроект с места Чёртово городище специально для Козельского районного дома природы. Дорогие мои друзья, доброе утро. Времени 6:30 утра, и мы собрались в поход. В поход на Чёртово городище в Козельском районе. I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Дорогие мои друзья, мы уже преодолели очень длинный путь. Мы проехали на автобусе достаточно много километров, а потом на маршрутке. И сейчас мы идем. I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it. I said it 'cause I can. Today I don't feel like. Припарковались мы здесь. Видите, здесь мангальчик и наша группа. Так, а где наш папа? Вот он, мой папа. Вот мой папа. Он здесь главный, он экскурсовод. У нас трапеза. Anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. Пицца. I'm not doing anything, nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo. Tomorrow I'll wake up, do some P90X, meet a really nice girl, have some really nice sex, and she's gonna scream out, "This is great." Oh my god, this is great. Yeah, I might mess around and get my college degree. I bet
У Дарьи Олеговны очень вкусная пицца. Спасибо. Yes, I said it. I said it. I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Первый раз я здесь был в 1985 году, когда познакомился с Самойловым Василием Артемовичем. В дальнейшем он основал Козельский дом природы, он был зампредседателя по охране природы, потом в дальнейшем уже почетный гражданин города Козельска. Занимался природоохранной деятельностью, вел кружки по охране природы, краеведением занимался. И именно он заинтересовал меня краеведением. Я начал краеведением заниматься именно вот благодаря ему. Раньше я этим не занимался вообще. И я с ним познакомился из-за того, что захотел попасть на Чертово Городище. И вот он меня привел сюда на Чертово Городище. И в дальнейшем он проводил экскурсии. Вот в Ульяновской школе ездили. И я рассказываю в основном по его рассказу, что он там мне рассказывал. Не обязательно в Чертовом Городище, когда мы с ним встречались, допустим, в Дом природы, он мне рассказывал. Вот это использую его материал, дополнительно использую, где-то что-то прочитал, кто-то мне что-то рассказал. Дело в том, что по легенде здесь неподалеку жил лесник. У него была дочь красавица Любаша. Вот, и черт пришел свататься к Любаше. Вот, а Любаша ведь думала, что придумать, чтобы замуж за нее не выходить. И она черту дала такое невыполнимое задание, чтобы сказал ему, если до рассвета, до первых петухов построишь дворец невиданной высоты, неслыханной красоты, то замуж за тебя выйду. Если не построишь, то нет. И только стемнело, тьма чертей собралась, шум, грохот поднялся. И вот черти начали отовсюду камни стаскивать и начали строить дворец. И дворец этот рос на глазах. Ну, Любаша посмотрела, говорит, точно, до рассвета, до первых петухов выстроит дворец. Она побежала в курятник, принесла петуха домой и вот на загнетке зажгла лучину. Петух увидел свет и подумал рассвет и закукарекал. А черти подумали, что это утро, и разбежались. А это вот развалины этого дворца. И в то же время я вот читал в газете, и там было написано, что монахи, посещая это место, они видели здание, выложенное до окон. Но фактически этого ничего сейчас нет, но дело в том, что там написано, работали каменотесы, еще говорили, кто-то там камни вроде когда-то оттуда брали. Но вот именно они писали, что именно здание выложено до окон. Здесь вот протекает речка Любаша, но там по легенде обратно написано, это Самойлов писал, что Любаша все-таки пошла искать папоротник цветущий, и так и попала к сатане самому, и так она пропала. Кстати, считается аномальная зона. Со мной ходил Матвейхин. Ну, знаете, кто Ульяновский, знаете Матвейхина. Он взял видеокамеру, я тоже всегда брал, мне все снималось, все четко было, фотографировал, все нормально было. Он взял видеокамеру, пришел на Чертово Городище, да, и говорит, я думал, что тут такое серьезное, тут ничего интересного нету, вот, и включил видеокамеру. Видеокамера у него вообще ничего не снимала, что-то мурчал, он говорит, что-то, я ее подзарядить, наверное, надо было ее, что-то мне не снимает, ничего не работает. Ну, все, походил, пришли мы до этого места, он включает, она работает, все нормально. И так было с фотоаппаратом однажды у кого-то. И не фотографировал, ушли из Городища, все, фотоаппарат работает. Не надо ничего говорить. Да, не надо ничего говорить. Ну вот это такое явление, вот, это на моих глазах. И Матвейхин потом сказал, что-то говорит тут, да, что-то странное, да. Дарья Олеговна. Самойлов Василий Артемович рассказывал, он говорил, что Чертово Городище образовалось в результате ледника, когда ледник двигался, и именно образовалось Чертово Городище. Версий много разных. Допустим, Николай Николаевич был, Соколов, по-моему, не помню точно, он говорил, что
эти камни сооружала древняя цивилизация. Это пластилиновая технология, мол, камень становился там мягким, вот они слепили, это все прочее. У него отец геолог, он сам в институте работает, доцент, но он не по этой сфере, он по другой работает. И дальше я буду рассказывать, как рассказывал Самойлов Василий Артемович, не здесь, он рассказывал, а в Доме природы. Если взять, допустим, Козельскую крепость оборонительную, то там получилось как, с 3 сторон были обрывы, с 4 стороны прорывался ров оборонительный, для того, чтобы легко было обороняться. Здесь вот чертово городище тоже подобное сооружение. 3 естественных обрыва получается, то есть с 4 стороны прорыт искусственный ров для обороны. Раньше вот были еще торговые дороги по непроходимым лесам. Там, где дороги, вот, там сооружались наблюдательные пункты увядчие. Вот, и эти наблюдательные пункты располагались на таком расстоянии друг от друга, чтобы они просматривались. И вот если, допустим, идут кочевники или там монголо-татары или кто-то еще, то на наблюдательном пункте специально у них лежал хворост, большое количество хвороста. Зажигали хворост. Вот, это сигнал был, что именно вот идут кочевники. На следующем наблюдательном пункте тоже увидел, что горит хворост. Вот, именно сильный там дым, все прочее, они у себя зажигали то же самое хворост, и вплоть до крепости. И уже крепость готовилась к обороне. То же самое по рекам, в основном тоже это именно передвигались монголо-татары по рекам. Там то же самое, это ставились наблюдательные пункты на таких местах высоких, и они тоже просматривались также, чтобы один наблюдательный пункт видел другой и так далее. И то же самое, зажигали хворост, и такая же система то же самое, как бы они зажигали этот хворост, и это был сигнал, чтобы готовилась крепость к обороне. Чертово городище, возможно, здесь вблизи проходила какая-то торговая дорога. Это место поклонения язычников, это одно. И второе, это, скорее всего, это был как наблюдательный пункт. Именно вот, чтобы дать сигнал, чтобы готовились к обороне. Это искусственный ров, но дело в том, что он виден как будто бы маленький, все прочее, как Самойлов говорил. Дело в том, что прошло много веков, и со временем он засыпался просто, обваливался, он был глубоким, как он говорил на самом деле. Раньше был глубоким, это просто со временем он стал таким. И вот земля, видите, накидана не сюда, а именно вот туда, чтобы легко было обороняться. Видите, гора? Это именно земля отсюда накидана туда. Потому что с горки-то легче обороняться, поэтому так делать, оборонительное сооружение. Вот это вот именно мы стоим перед чертовым городищем. Вот, и чертовых городищ вообще много. Если посмотрите в интернете, то они везде какие-то есть. Это места поклонения язычников. Их просто, скорее всего, это моя версия, их со временем, скорее всего, назвали чертовыми городищами, переходом к христианству. Мы идем, и сейчас пахнет чем-то странным, какой-то специфический запах. Скажите, пожалуйста, каким грибом пахнет? Веселка. Мне сказали, что этот гриб немножко как дурман, и поэтому здесь люди очень часто блудят кругами. Вот оно, самое начало. Мой папа. Этот папоротник вечно зеленый сохранился с ледникового периода. Видите, вот он? Единственное место произрастания в нашем краю. Вот когда был с Николаем Николаевичем, который рассказывал про камни, это древние цивилизации их сами, мол, там лепили и все прочее. И вот он заметил такой факт. Смотрите сюда. И вот Николай Николаевич обратил на это внимание. Он сказал, это просто как штукатурка. Это, говорите, скорее всего, это не сам камень, а это было нанесено. Специально это все. Похоже, как штукатурка, да. Ручную было сделано. Это ворота, чертовы ворота. Но они, естественно, разрушены. Тогда видно было, что-то тут сооружено. Кстати, Козельск, как Василий Артемович говорил Самойлу, что он христианство принял позже всех. Вятичи приняли после. Да, Вятичи, да. Не Козельск, а Вятичи. Именно этих козельских мест этих. Как их таскали в старину, да? Раньше ж не было никаких. Ну, они тут, это природное, как бы, получается. Но вот они говорят, что это, мол, их лепили. Но они как-то интересно, видите, как лежат друг на друга как-то. Ну вот, видно, что они... Как сложены. Да. А там еще будет виднее это все. Каменная гряда, чертово городище. На определенном расстоянии просто это все было сделано. Nothing at all. Woo-hoo.
Вот это вот самая высокая точка здесь. Взрывает его, сюда вот насыпали холм. Я в газете прочитал еще, что здесь это раскопки велись. Вот, и обнаружили, вот фотография была именно вот этого места, я посмотрел, большой слой пепла. Вот может быть здесь и кострище, там что-то еще было. Но дело в том, что еще давно, до национального парка Ухра, люди здесь ночевали, там бывало такое. И вот рассказывали многие люди, что ночью 12 часов и на рассвете. Не каждый день, конечно, но вот здесь видения на этом месте были. Я сталкивался с видениями в свое время, не один раз сталкивался, даже в детстве, даже такое было, что играл с ними по незнанию. А душа, знаете, что такое душа? Душа — это мысли, чувства, любовь, душа человека. Потом фактически, получается, после смерти приобретает иное тело, способное преодолевать любые расстояния, но между есть ад и рай, который разделяет великая пропасть между ними. Ад — это там, где люди... Если даже людей соберешь, тех людей соберутся, которые, допустим, преступники, которые зэки, допустим, ну, которые убивали и все прочее, они сами для себя ад создают. Eres más fuerte que yo, a ti te sobra valor. Вот написано, общая высота городища составляет 217 метров над уровнем моря. Слышите меня? И 70 метров над уровнем водной поверхности реки Жиздри, у города Козельска. 70 метров над уровнем реки. Estuve tan cerca de levantarme, pero ahí me quebré. Oh, eres más fuerte que yo y ni siquiera lo sabes. Tú no me has visto tratando de olvidarte. Eres más fuerte que yo. Все хорошо, как всегда. Приходите, приезжаем. Скоро привезут класс когда-нибудь. О, да, класс это надо. Классный класс. Папоротник вечно зеленый сохранился до ледникового периода. Зимой и летом он зеленый. Эндемик этого места. Больше не видно. Ну, Да, но есть где-то в горах на юге, где-то говорят, есть он. А в наших местах даже... Почему его называют папоротник многоножек? Да. Теперь понятно, потому что он так вот растет. Вот они спор размножаются, ну и что же, и корнями, и вот этими, видишь, точки желтенькие. Папоротник вечно зеленый сохранился до ледникового периода. Вот он, видите, осталось. Папоротник вечно зеленый сохранился до ледникового периода. Зимой и летом он зеленый. En lugar de romperte, te hubiera dejado ir. Tú nunca vas a saber, de todo me arrepentí. Y ahora me sobra el tiempo para morirme sin ti. Y no tuve el coraje de quererte. мы идем за руководителем. Папоротник не рвать, потому что если место произрастания... Cuando yo te dejé caer, estuve tan cerca de levantarme, pero ahí me quebré. Виктория, скажите что-нибудь. Привет. Как у вас дела? Все отлично. У вас очень красивая кофточка. Спасибо. Вот смотрите, если... Fuerte que yo, y ni siquiera lo sabes, tú no me has visto tratando. Где-то в этом районе была пещера раньше. В пещере в этой поросенок был с поросятами, каменное такое было, поросенок каменный с поросятами, лавка была каменная. Где? Здесь где-то вот, и ступеньки вниз шли до этой лавки. И дальше углубление было, куда подземный ход шел, и оттуда шел какой-то газ, какой-то шум там был. Одна девушка или кто пропала, это не знаю, насколько это правда, вот рассказывают, не один человек рассказывал мне. Когда начали основывать Сосенский, просто-напросто эту пещеру подорвали. Пещера, вот, которая осталась, там на камне трещина, вот, мол, это от взрыва. Привет. Olvidarte, eres más fuerte que yo, te ves más bella que antes y yo no logro
Это чертовы пальцы, одна из достопримечательностей чертова городища. Здесь везде папарацци. Вот, как будто бы народный, как будто бы специально заливали. Видите, вот сейчас раскопаем. Видишь, какая температура должна быть, да, чтобы камень плавить? Я, кстати, вот недавно читал, вот в Америке есть пещера, там индейцы живут рядом с этой пещерой. И вот в пещеру индейские девушки ходили рожать. И вот там место было специально, где вот они лежали и хватались руками за камень, за скалу. И вот столько времени прошло, и там прям люди показывают, прям пятерня в камень левой рукой. Левый. Ну. Да, получается как бы левый, да. Вот как раз. Но это руки, не знаю, какие там пальцы. Да, ты был тут в прошлой жизни, я смотрю, ты там левой рукой. Да я делал. Это тусовка муравьев. Можно к вам на тусовку, пожалуйста? Это называется куватка. Как? Куватка. Ну что я слышал? Ну это такая кукла. Осторожней там. Раньше делали для младенцев. Видел, он стержень там. Мгм. Укрепляли дерево? Не знаю. Это крыша пещеры. Это крыша пещеры. Чертов колодец. Вода тут постоянно в этом колодце находится, несмотря на жару. Вот, даже кто-то, говорит, рассказывали, выливали, потом постепенно все равно набирается эта вода. А как она? Тут нет никакого притока, ничего нет. Vivir como si nada, nada, nada. Eres más fuerte que yo y ni siquiera lo sabes. Tú no me has visto tratando de olvidarte. Eres más fuerte que yo. Eres más bella que antes y yo no logro empezar a superarte. Eres más fuerte que На этом месте стояло какое-то сооружение, и так как оно развалилось, здесь теперь разбросаны камни. yo no logro empezar a superarte. Eres más fuerte que yo. Здесь вот по предположениям, здесь было какое-то или башня, что-то такое. Башня это развалилась. Видите, вот все камни валяются. Сейчас я вам покажу супер-пупер точеный камень. Арсений, тебе нравится здесь? Да. Мне тоже. Смотрите, глаза, рот и нос. Как будто это усы. На нас смотрит камень. Самое главное и самое мое любимое место — это пещера. Нога болит, устала ходить, лазить. А так супер. Эта пещера сохранилась со времен доледникового периода.
Этот мох тоже со времен доледникового периода. Он светится в полумраке. Сорванный мох не светится, он светится только тогда, когда он растет. В естественных условиях находится. Да, видно? Да, что-то мутно. Сейчас нормально, вот, четко. Хорошо, все. Да. Ну, авокадо смешные, не знаю. А там есть потайной ход. В тупик. Поймай, пожалуйста. Тут написано каменотес, где-то работал тоже. Ну это сказали, что брали камни. Дорогие мои друзья, мы находимся в центре аномальных явлений. Здесь происходят очень необъяснимые вещи. Явления. Явления тоже. Не вещи, Потому что явления. у некоторых здесь отказывает аппаратура, отказывает камера. Видения могут быть. И могут быть видения по ночам. Это вот серьезный он, подтвержденный вот он факт. на свете. Если не верите, то что здесь реально происходят аномальные явления, вы можете сюда приехать и сами во всем убедитесь. Особенно если приедете сюда ночью или рано на рассвете. Дерево схватило камень, посмотрите. Дорогие мои друзья, везде бывает перекус, и сейчас, я думаю, самое время. Сухарики, 3 семерки. Всегда найдется время для перекуса. Вот. Это камень в форме черепахи. Это голова. Это вот лапа. Это черепаха. Если вы приглядитесь, если у вас воображение работает, то вы увидите черепаху. Это ящерица, видите? Это морда ящерицы. Что вы хотите сказать о нашем походе? Круто! Круто. Это замечательно. Дело в том, что с каждым разом, вот каждый год мы попадаем на встречу, на такие, и каждый раз для себя все равно мы что-то новое открываем. Да. Поэтому вот даже те камни, вот вид, получается то, что по-другому воспринимается. Вот я уже сколько лет хожу, и вот все удивительнее, удивительные. И каждый раз что-то новенькое. Да. И у каждого свои впечатления. Впечатления. И у каждого свое видение. Да, и у каждого, каждый любой камень видит по-своему. Единственное, что вот напрягает то, что деревья, вот они не убирают, падают деревья. Все-таки если это национальный парк Угра, то значит, как и сейчас столько народу они здесь проводят, да, все-таки нужно как-то следить за тем, чтобы не было какой-то меры безопасности, да, немножко захламляется, лес стал захламляться. Я не знаю, как он правильно тут. Поэтому надо еще много-много лет нам встречаться, и чтобы интересное познавать. Я думаю, мы с каждым разом будем что-то интересное открывать и познавать. И большое спасибо Ивану Алексеевичу за такие походы. Мы его для себя открыли, и с каждым разом у нас новые люди появляются. Каждый человек потом будет рассказывать свои впечатления. Вот с нами сегодня вот 4 человека, вот именно с Козельска. Внучка со мной. Уже для них впечатление совсем другое. А вот женщина, она вообще живет, сама жительница Козельска, ни разу никогда не была, Рия Васильевна, с нами. Так что вот такие впечатления, я думаю, добрые останутся. Так что доживем до следующего года, обязательно встретимся. Мне кажется, а в прошлом году мы когда были? В мае или в июне? Мы как-то были... В июне, наверное. В июне, наверное, были, да? Потому что ландыши уже не цвели, ландыши в мае цветут, поэтому... Так что до новых встреч. Когда-то в мае были. Рады всех видеть. Мой папа нередко проводит экскурсии и также
в список одних из интересных мест входит чертово городище. Каждый раз набирается у нас новая группа людей, которые хотят побывать в этом месте. И также люди, которые много раз здесь бывали, тоже желают здесь побывать вновь. В этом месте я была первый раз, когда еще я не ходила в школу. То есть я здесь каждый год на протяжении всей своей жизни. Я очень часто здесь бываю. Сейчас мы в Доме природы будем пить чай.